спрашивают, почему ты любишь Армению? Армению сложно не любить. Потрясающая природа, удивительное небо, плодородная земля. Мужчины, которые своей жизнью доказали свое право называться гордыми преемниками великой истории. Женщины, трудолюбие и заботливость которых настолько потрясающие, что каждый мужчина чувствует себя генералом в армянской армии. Женщины добрые и красивые. Мужчины, которые землепашцы и строители, великие писатели и замечательные музыканты. Но когда наступает момент истины, они становятся воинами. И становятся воинами непобедимыми. И женщины, которые по-прежнему ждут их рядом. И когда мужчины возвращаются домой с войны и отправляются за работой,